Всем большой привет, я рад приветствовать вас на своем канале. И друзья, сегодня я хочу поделиться с вами таким быстрым рецептом вишневого пирога. Ну, кроме вишни, можете также использовать и другие консервированные, либо свежие фрукты и ягоды. А летом это будет прям замечательно, используя свежие ягоды. Ну и приступим. И для нашего пирога понадобится мука, консервированная вишня, соответственно без косточек. Сахарный песок, масло растительное без запаха, разрыхлитель, ванильный сахар, обычный сахар, сметана и яйца. И все ингредиенты, ну кроме сметаны, комнатная температура. И первым делом берем наши яйца, ним отправляем сахар ванильный сахар и все это перемешиваем просто обычным венчиком тут все так просто что даже не нужен стационарный или ручной миксер Да вот такого вот легкого пенного состояния взбиваем яйца с сахаром. Далее отправляем растительное масло. И сметану. И сметана жирность тоже не имеет значения. В моем случае тут у меня 20%. Пусть это будет и 10%, и 30%. Тут процент жирности роли не играет. И все это тщательно перемешиваем. Далее нашу массу просеиваем муку и разрыхлитель. И все перемешиваем также венчиком до однородности. И что последнее остается, это наши вишни. И если вишни делаете консервированную, как в моем случае, заранее просто прокиньте на сито, чтобы лишняя влага ушла. И просто перемешиваем лопаткой. Сильно-долго тоже мешать не стоит. Просто чтобы все обволокло тестом. Не выпекать я буду в такой вот форме. Тут у меня идет покрыто тефлоном. Она у меня идет с разъемным дном, который вытаскивается. И тут у меня 21 сантиметр и высота 5. Теперь тесто в форму. Если у вас идет обычная форма, просто смажьте дно и бокам сливочным маслом. И теперь отправляем в заранее разогретую духовку на 180 градусов где-то 45-50 минут. И пирог мой готов. Выпекался он у меня 45 минут или ну, до субой зубочистки. И теперь оставляю остывать и понимаю из формы. Вот такой вот пирог получается. Дополнительно можете украсить все, что вы хотите. Я у меня просто обычным сахарной пудрой посыпал. Также можно либо полить это шоколадом, либо украсить какими-нибудь ягодами. И вот, друзья, гляните, какой пирог получился. Он очень нежный, прям пуховый. И сами видели, никаких миксеров, ничего не использовался. Прочным, прочным венчиком все перемешано, все такое воздушное, ничего не плотное. Так вот, друзья, очень простой и быстрый вариант пирога. Сегодня он показал. Так что, если понравилось, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. А я вам желаю хорошего дня и до новых встреч. Всем пока.